Рыжий котенок по имени Рыжик впервые увидел снег. Он был маленьким, пушистым и очень любопытным. Еще вчера он грелся у камина, а сегодня весь двор покрылся мягким белым ковром. «Мяу! Что это за белая штука?» – удивился Рыжик, осторожно ступая на снег. «Она холодная и мокрая». Котенок решил прогуляться, но тут увидел что-то странное. Прямо посреди двора стоял большой белый человек. У него были глаза из угольков, нос – яркая морковка, а вместо рук – веточки. «Мяу! Кто это?» – испугался Рыжик и спрятался за сугроб. Но любопытство взяло верх. Рыжик осторожно подошел ближе. «Кто ты?» – спросил он. «Привет, я Снеговик», – вдруг ответил белый человек, улыбаясь уголками из углей. «А ты кто?» «Я Рыжик», – немного смущенно ответил котенок. «Ты живой?» «Конечно, я ожил, потому что дети меня слепили и подарили мне волшебный шарф», – объяснил Снеговик. «Не бойся, я не обижу». Рыжик расслабился, хвост перестал дрожать, и он подошел ближе. «А что ты делаешь во дворе?» – поинтересовался он. «Живу тут. Буду охранять двор всю зиму», – гордо ответил Снеговик. На следующий день Рыжик и Снеговик снова встретились. Они дни долго играли. Снеговик подбрасывал снежки, а котенок ловил их лапками. Но веселье прервал громкий лай. Из-за угла дома появился щенок. Это был Бобик, охранник двора. Он всегда был строг и сердит. «Что тут происходит?» – грозно спросил Бобик. «Опять снеговики и коты развлекаются?» «Мы просто играем», – робко ответил Рыжик. Лучше следите, чтобы не нарушать порядок», – буркнул Бобик и ушел. «Он такой сердитый», – вздохнул Рыжик. «Может, он просто одинокий?» – предположил Снеговик. «Надо попробовать с ним подружиться». «Но как? Он же такой суровый», – засомневался Рыжик. «Надо придумать что-то особенное, чтобы его развеселить», – решил Снеговик. Друзья начали придумывать план. Они решили сделать для Бобика подарок – снежный шар, внутри которого будет крошечный домик и фигурка щенка. «Ты умеешь лепить такие вещи?» – спросил Рыжик. «Конечно», – улыбнулся Снеговик. «Мне помогли дети, а я теперь могу научить тебя». Друзья весь день лепили подарок. Рыжик катался по снегу, помогая формировать шар, а Снеговик вылепил миниатюрный домик и маленького щенка. Получилось красиво. На следующий день они позвали Бобика. «Это тебе», — сказали Рыжик и Снеговик хором. Щенок удивился. Он осторожно взял шар лапой и внимательно посмотрел. «Это для меня?» — спросил он. «Да, мы хотим подружиться», — ответил Рыжик. На морде Бобика появилась едва заметная улыбка. «Спасибо. Это приятно». С этого дня Бобик стал приходить к Снеговику и Рыжику. Он все еще был строг, но уже не так сердит. Вместе они начали устраивать снежные битвы, катались с горки и даже построили снежный лабиринт. «Я думал, вы только мешаете», — признался однажды Бобик. «А вы веселые». «Мы рады, что ты теперь с нами», — сказал Рыжик. «Да, вместе зима веселей», — добавил Снеговик. Однажды ночью все трое увидели странный свет на горизонте. «Что это?» — спросил Рыжик. «Кажется, это северное сияние», — ответил Снеговик. «Хотите посмотреть ближе?» «Но как мы туда доберемся?» — удивился Бобик. «Снег может помочь». Снеговик вытянул руки и сделал большие снежные сани. «Лезьте, я вас повезу». Друзья сели в сани, и Снеговик повез их вперед. Они мчались по заснеженным полям, пока не оказались под огромным небом, где танцевали зеленые и розовые огни. «Это волшебно!» — воскликнул Рыжик. «Я никогда не видел ничего подобного», — добавил Бобик. «Запомните этот момент», — сказал Снеговик. «Это наша дружба делает такие вещи возможными». С тех пор они стали неразлучны. Каждый день приносил новые приключения. То они лепили снежные крепости, то устраивали гонки на санках. Даже Бобик, который раньше был таким строгим, теперь смеялся чаще, чем лаял. Когда пришла весна и Снеговик начал таять, он сказал: «Не грустите, я вернусь, когда выпадет первый снег. А пока помните нашу дружбу». Рыжик и Бобик проводили его с улыбками, потому что знали, их зимний друг всегда будет с ними в их сердцах. И вот, когда снова выпал снег, Рыжик первым выбежал во двор. Там уже ждал новый Снеговик с тем же добрым взглядом. «Привет, Рыжик! Скучал?» – спросил он.
Очень, радостно ответил котенок. Так началась новая зима и новые приключения друзей. Снежинки, снежинки, седые пушинки летят и летят, и дворик, и сад белее сметаны под крышей висят прозрачные льдинки. Дымятся лужайки, кусты и тропинки, за садом молочные страны. Сквозят лохматые тучи, нахмурили лоб, а ветер колючий сгребает сугроб. Бросает снежками над пухлым забором, несется прыжками и белым узором, заносит мохнатые окна и дверь, и воет, как зверь. Вороны прозябли, кусты словно грабли, кусает мороз, а ветви берез, как белые сабли, то вправо, то влево. Кружусь, как волчок, эй, снежная дева, возьми, подыми на сквозном дирижабле и в стае снежинок умчи за лесок. Снежинки, снежинки, седые пушинки летят и летят, и дворик, и сад белее сметаны под крышей висят прозрачные льдинки. Дымятся лужайки, кусты и тропинки, за садом молочные страны. Сквозят лохматые тучи, нахмурили лоб, а ветер колючий сгребает сугроб. Бросает снежками над пухлым забором, несется прыжками и белым узором, заносит мохнатые окна и дверь, и воет, как зверь. Вороны прозябли, кусты словно грабли, кусает мороз, а ветви берез, как белые сабли, то вправо, то влево. Кружусь, как волчок, эй, снежная дева, возьми, подыми на сквозном дирижабле и в стае снежинок умчи за лесок.